Всем привет, ну что, продолжаю собирать свою прихожую. Хочу в этом видео показать вам, как собрать данную вешалку. Полностью показать все этапы сборки. Сборка вообще простая, сделать любой и каждый. Покажу подробно, как закрепить менсолодержатель, закрепить данные крючки, закрепить данную полочку. Но во всем по порядку, смотрите, будет интересно. Понадобится, это я взял, купил вот такие два менсолодержателя. Или можно сказать полкодержателя, но они называются менсолодержатель. Понадобится зенгер. Для чего? Как вы видите, я уже сделал два крепежа. Это для того, чтобы утопить саморез. Это буду ближе показывать. Ну, соответственно, бита, сами понимаете. Шуруповерт. Без него никуда не денешься. И сверлышко, соответственно, под сверловку под саморез. Двоечка. И вот сейчас подробно покажу сборку. Почему решил вам показывать сборку именно вешалки. Она очень легкая, но есть один нюанс, как сделать ее красиво, чтобы данные крепежи были спрятаны. То есть сделать красивый скрытый крепеж. И, соответственно, прятать этот крепеж, он будет открытый крепеж, но он будет спрятан у меня под крючки мебельные. Итак, такой маленький нюансик, когда вы выставили, конкретно в моем случае я с края здесь отступил 3,5 см, когда вы будете чертить и делать себе полку, это вы сделаете самостоятельно, так как вам это надо. И хотел нюанс показать, вот допустим у вас вот эти все планки спутаны, как это сделать проще, не меряя на калькуляторе, не измеряя что-то. Берете у вас что-нибудь подручное, ставим. Две таких вот, получается, вырезки. Раз, померили. Потом следующую, померили. И также следующую, померили. И в последнюю оно входит. Получается, здесь все одинаковое расстояние. То есть вы можете выпилить заготовочку или просто использовать что-нибудь подручное и сделать одинаковые ровные зазоры. Все, давайте делаю сейчас сверлочку, показываю, как выставляю что. Я уже засверлил эти, получается, на 21 сантиметр и 5 миллиметров. Я беру, выставляю планочку точно так же. Смотрю, чтобы она стояла ровно. Беру то, что я показал, зазор. Измеряю, чтобы он был ровный. Тому, что я подготовил. Еще раз проверяю соответствие длины и делаю, получается, сверление. И зенкером загоняем под шляпку самореза, чтобы он углубился. Опять же зенкером под шляпку и закручиваем саморез. Ну, вот так выглядит моя сверловочка. Сделал весь скрытый крепеж. Сейчас устанавливаю менсолодержатели, соответственно, и полочку к ним. Я по чертежу отступаю здесь 12 сантиметров сверху. Дальше что я делаю? Когда я выставил одну сторону, вторую выставил сторону, ставлю менсолодержатели. Еще раз перепроверяю расстояние и ставлю менсолодержатель. Делаем сверловочку. И закручиваем шуруп. Дальше сейчас буду размечать здесь два отверстия, там два отверстия. Тут также по чертежу оставлять 3,5 сантиметра. Крепить это все. И с другой стороны соберу на конфирматы. Итак, перевернув полку, с помощью своих нехитрых приспособлений я опять же выставляю зазор необходимый. Провожу сверление. Вот таким образом я собираю вторую. И сейчас покажу, как я сделаю сверловку вот таким сверлом йотовским под конфирмат. Здесь размер у меня и выставлен уже с прошлой сверловки на 5. Я беру центр. И закручиваем.
Вот таким образом я закрепил возле минсолодержателя. Сейчас посередине и дальше крайнюю и 2 самореза вторую планку. Итак, вот так вот я закрепил конфирмат, 2 самореза, конфирмата, 2 самореза, конфирмат. Конфирматы получается возле минсолодержателей и 1 конфирмат посередине. Итак, данный крепеж, чтобы сильно не кидался в глаза, я его буду от края примерно крепить в сантиметрах 6. Возьму 6,5. Приспускаю ровно настолько, чтобы мог зайти крючок. Крючок, как мы видим, будет заходить отлично. Придерживаем. Для более ровного монтажа можно взять угольник, подставить. И также опять керном закернили. Второе закернили. Так, тут пробьем дополнительно. После этого просверлим. Главное, выставляйте длину сверла, чтобы не вылезло с другой стороны. Лучше использовать длинный саморез, который входит в 2 детали. Он насквозь не выходит. Сейчас я скажу, какой я саморез использую. Я, получается, использую 30-ку. 2 детали по 18 составляет 36 миллиметров. Тем самым вы добавляете прочность вашему крепежу. И у вас не возникнет такого, что в один прекрасный момент раз и крепление вырвало. Все крепление стоит отлично. Поджимаем. И таким образом сейчас сделаю вторую петлю и вешаю уже на стену полку. Заранее я закупил вот такие вот крючки. Китайская, получается, фирма GTV. Выглядят они вот таким образом. Здесь имеется винт, который нам надо выкрутить. Выкрутили винт. И отсюда выходит само крепление вешалки. Данное крепление сейчас буду размещать на вешалке, просверливать отверстие. Как я это делаю? Заранее я вымерил размер. У меня получается ширина 10, это и ширина 10, соответственно, выставил я серединку. Теперь для того, чтобы не мучиться в последующем сверлении, я беру пробойничек и керню. Таким образом, смотрю дальше, где стоит. Также керню и все остальные 3 штуки. Одно, второе, третье и 4. Использую такой саморез и закручиваем. Все, закрутил крепление. Сразу ставлю на место. Вот так это будет выглядеть. Откручиваю второе крепление. И последующих 3 вешалки таким же образом закреплю. Остается закрутить винт. Закрутил пока от руки, сильно не поджимаю. Для более легкого монтажа, чтобы долго не мучиться, заранее вставляете винт на место. Подносите. После этого наживляйтесь и докручиваете. Соответственно, когда наживились, подтянули чуть-чуть, можно взять, воспользоваться ключиком и подтянуть крючки. Закрепил полностью 5 крючков. Держится отлично. Сделал сверловочку в стене, добавил 3-е крепление. Также на вешалку добавил 3-ю петлю.
Перепроверил, что у меня все в уровне. После этого спокойно берем нашу вешалку. С первого раза, конечно, не попал. Все, навешиваем. Как видите, висит. Монтаж простой. Вы можете сместить туда-туда. Вот где-то вот так вот примерно посередине. Итак, постарался подробно показать все этапы сборки. Вот такая у меня красота получилась. Как видите, обувницу, которую я собрал ранее в видео. Я, кстати, ее оставлю в рекомендациях. Можете посмотреть, кому будет интересна сборка данной обувницы. Ну, вот такая у меня прихожая преобразовалась. Еще впереди вас ожидает сборка зеркала. Под ней будет полочка такая для расчесочек, там 2 шуфляточки. Но я забегаю наперед, ребята. Следите за каналом, если вам данная тематика интересна. Надеюсь, вас буду впереди еще радовать. Потому что будет прихожая, это зеркало, полочка. Еще полочка здесь будет у меня с этой стороны. Под обувницу там сделаю крепление для крючочков. Опять же забегаю вперед. Спасибо за ваш просмотр. До встречи в новых видео. Всем пока-пока.